모세가 애굽의 바로왕을 찾아와서 우리는 희생 제사를 드려야 하니까 우리가 광야로 가는 것을 허락해 달라는 요청을 했습니다. Когда Моисей пришел к царю Египта и сказал ему, что израильтянам нужно идти в пустыню, чтобы принести жертву, то царь сказал ему, что он сошел с ума и попытался убить его. 자, 그러자 바로왕이 이제 네가 미쳤구나. 그러면서 이게 고생을 덜 해서 이렇구나. 그러면서 이스라엘 백성들에게 더 혹독한 고통을 주는 일이 있었습니다. И получается, когда он говорил, что ты сумасшедший, и в результате не отпустил израильский народ, и тогда большой кризис пришел в страну Египет. 바로왕은 희생 제사가 뭔지를 전혀 모르고 있었죠. И тогда не знали, значит, египтяне, что такое принести жертву. 그는 단지 이스라엘 사람들의 신앙이라고만 생각했던 겁니다. И Израиль, он знал только о храме. 사실 그 희생 제사의 비밀은 애굽 사람에게도 꼭 필요했던 축복의 내용인데 그걸 몰랐던 거죠. И получается, также израильский народ, он не знал завет. 결국은 애굽의 мо든 사람들이 이 비밀을 몰라서 죽음을 당하는 비극이 오게 됐습니다. И в конце концов, когда люди, которые проигнорировали вот это вот приношение жертвы, в конце концов пришел результат того, что умерли много людей. 이사야가 어느 날 이제 이 나라에 큰 위기가 닥쳐오니까 반드시 그룹 저기 후대를 세워야 하고 임마누엘의 비밀을 알아야 한다 이렇게 외쳤습니다. И также Исаия, он говорил о том, что поднимите останок и восстановите завет Иммануила. 그러자 왕과 그 시대 사람들이 그 말의 의미를 이해 못하고 이사야를 나라를 혼란하게 하는 사람이다라는 죄명을 씌워서 죽여버렸어요. И тогда тоже царь Исаия, слушая Исаию, подумал, что он сумасшедший и пытался убить Исаию. 어느 날 베드로가 많은 바리새인들한테 이렇게 외쳤습니다. 당신들이 십자가에 죽인 저 사람이 사실은 그리스도다 이렇게 외쳤어요. И также Петр, когда проповедовал иудейским лидерам, он говорил о том, что вы убили Христа, который есть Иисус Христос. 천하의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 준 적이 없다 이렇게 하면서 오직 예수가 그리스도다 이렇게 외쳤어요. По-другому можно это перевести, как он говорил о том, что вы не знали тайну Иисуса Христа. 그러자 막 그 백성들과 그 지도자들은 흥분해가지고 베드로와 그 제자들을 잡아가지고 협박합니다. 다시는 예수가 그리스도라는 말을 말하지 마. 그러면 가만 안 두겠어. 이렇게 하면서 이들을 협박하는 일이 있었죠. И также Павел, перед тем, как он пришел к Христу, он был тем человеком, который ненавидел и преследовал верующих в Иисуса Христа и убивал их. 예수 믿는 사람을 극도로 싫어하던 사람이 있었습니다. Поэтому те, кто верят в Иисуса Христа, это те люди, которые рискуют своей жизнью. 그는 성경에 대해서도 너무나 잘 알고 있는 젊은이였어요. И в Библии есть очень интересный вопрос. 그런데 이 사람이 어느 날 갑자기 충격을 먹더니 예수가 오직 예수만 그리스도야 그러고 외치고 다니기 시작했습니다. Когда, значит, молодой человек по имени Павел, он преследовал всех верующих, и потом перед ним пришел Иисус, и тогда он изменился на 180 градусов. 이 사람이 이제 바울이죠. И вот этот молодой человек, это Павел. 근데 이 사람의 영향력이 얼마나 컸던지 이 바리새인들은 야, 놔두면 안 되겠다. 그래서 이 바울을 죽이기 위해서 그야말로 자객단을 만드는 일까지 있었습니다. И вот изначально Павел был из фарисеев, которых преследовал верующих, а потом стал тем человеком, который, наоборот, проповедует Христа. Значит, все иудеи и все, значит, влиятельные люди, они сделали даже такую миссию, чтобы убить Павла. 결국 이 비밀을 알지 못했던 사람들은 역사에서 다 비참하게 끝나고 말았어요. И те люди, которые не знают Иисуса Христа, они просто теряют весь поток истории. 바리새인들 역사의 흔적도 없이 사라져 버렸어요. И фарисеи, получается, не знали, кто такой Христос. 이사야를 죽였던 그 나라 완전히 아수르에게 바빌론에게 다 망해버렸어요. И Исаия, когда говорил о том, что нужно поднять и восстановить завет, не поверили, и, значит, страна была в конечном итоге разрушена. 영적인 사실을 모르면 결국에는 비참하게 끝난다는 겁니다. Если вы не знаете духовных фактов, вы в конечном итоге будете уничтожены. 오늘 고린도전서 1장 18절에서 바울은 이렇게 말하고 있어요. И в сегодняшнем Писании, в 18 стихе, так сказал. 멸망하는 자들은 십자가의 도를 모르게 된다.
Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила 다른 Божья. 말로 말하면 십자가의 도를 모르면 멸망하게 된다 이 말이죠. По-другому сказать, что погибающие считают весть о кресте глупостью. 그리고 정말 우리가 이 비밀을 안다면 우리는 하나님의 능력을 힘있게 될 것이다. А для нас, кто верит, у нас, значит, это слово становится силою. 자, 이것은 당대 최고의 학자인 바울이 외친 겁니다. И вот такое вот великое исповедание было от Павла. 세상의 공부를 많이 한 바울이 이렇게 말했다니까요. Он так сказал. 이 십자가의 도를 아는 것이 어마어마한 축복이다라고 얘기한 거예요. Он сказал, что так много учился и сошел с ума, так говорили о Павле. 이 사도 바울은 굉장히 많이 배운 사람이에요. Вот изначально Павел это был такой человек, который был очень высокоинтеллектуальный своего времени. 사도행전 26장 24절에요. 베스도라는 로마 총독이 이렇게까지 얘기했어요. И вот в Писании есть такое слово. 그러니까 이 사람이 오늘 갑자기 바뀌어가지고 막 예수가 그리스도라고 하고 다니니까 이 베스도가 이렇게 외친 겁니다. 이렇게 말한 거예요. Вот получается в Деяниях 26 главе 24 стихе есть такое слово, что правитель Фест, когда слышал, что Павел начал по-другому говорить, он сказал, что тот сошел с ума. 아, 네가 공부를 많이 하더니 미쳤구나. Он сказал, что ты так много учился, что твой разум, значит, затумился. 그러니까 뭐 옛날에도 공부 많이 하면 미치는 사람이 있었나 보죠. 그러더니 이제 네가 아는 게 많더니 미쳤구나 이렇게 말한 거예요. Наверное, раньше тоже были те люди, которые много учились и сходили с ума. И вот правитель Фест подумал так о Павле. 이게 무슨 얘기입니까? 예수가 그리스도고 십자가의 도를 아는 것이 모든 축복이다 이 말이 사람들 눈에는 미친 짓처럼 들렸다는 거예요. И если сказать по-другому, то люди, которые не верят и не понимают тайну Иисуса Христа, и они смотрят на людей, кто знает эту тайну, как на сумасшедших. 저는 가끔 이런 생각이 듭니다. 오늘날에도 예수 그리스도를 믿어야 한다 이 말하면 속으로는 말은 그렇게 안 하겠지만 속으로는 아이고 저 미쳤나 저 한가한 것들 저거 쓸데없는 짓을 하고 이렇게 생각하지 않을까 사람들이? И вот иногда мне тоже приходят такие мысли, когда я проповедую о Иисусе Христе, что люди думают про себя, что я сумасшедший. 교회 다니들이 미쳐버렸네. 뭐 이러지 않을까 싶어요. Думают, наверное, ходят в церковь, какие-то они неправильные, не такие. 왜 사도 바울은 십자가라고 하지 않고 십자가의 도라고 했을까요? И почему Павел говорил о том, что не о просто кресте, а о том, что о вести о кресте? 영어 성경에는요 이 도를 뭐라고 하냐면 메시지라고 나와요. 메시지. Вот если посмотреть английской интерпретации Библии, там значит слово как message, сообщение. 그러니까 십자가의 메시지가 있다라는 거예요. И если по-другому немножко интерпретировать, то получается как сообщение о кресте. 그래서 오늘 우리가 십자가의 도 이 말은 십자가의 메시지가 있다라는 거예요. И сейчас мы так говорим, что есть сообщение о кресте. 자, 도대체 십자가의 메시지가 뭘까? И что же такое это сообщение о кресте? 갈라디아 6장 14절에서 사도 바울은 이런 말을 했어요. И в Библии так написано. 난 십자가 외에는 자랑할 것이 없다 이런 얘기했어요. Написано, что значит ничего нету важнее, чем крест. 그러니까 십자가의 메시지 이걸 내가 알고 나니까 이게 가장 자랑할 거리다 이 말이겠죠. И есть то, что держась за слово о кресте, это есть победа. 자, 십자가의 도는요 엄밀하게 말하면 오직 예수가 그리스도라는 메시지입니다. И если по-другому сказать, весть о кресте, это есть только Иисус Христос. 그렇죠. 예수가 그리스도라는 메시지가 사실 십자가의 메시지의 핵심이에요. Получается, и весть о Иисусе Христе и весть о кресте это одно и то же. 지구상에 있는 사람 중에 십자가와 관련된 사람이 있던가요? Вот разве любой другой человек, если пойдет на крест, он может решить все проблемы? 뭐 석가를 놓고 십자와 관련 집니까? 뭐 공자를 놓고 연결을 집니까? 십자가에 대한 비밀과 연관된 사람은 딱 한 분이 예수 그리스도예요. И поэтому никакой человек не может решить никакие проблемы через крест, но только Иисус Христос смог решить все проблемы. 근데 원래 예수님 당시에 또 로마 법에 의하면 이 십자가는요 사형 틀입니다. И вот, значит, слово о кресте есть немножко, значит, важные пункты. 그렇죠. 양쪽에 사람을 묶어놓고 양쪽 팔에 못을 받고 발에다가 못을 받고 그리고 죽이는 사형틀이란 말이에요. Вот, когда распинали на кресте, значит, обои руки, значит, распинались на разные стороны, и ноги, и раздевали людей. 그러니까 중범죄자들을 죽이는 방법입니다. То есть это был такой способ убивать самых, значит, злых преступников того времени. 근데 이거는 또 갑자기 그냥 한 번에 목을 뭐 이렇게 쳐서 죽인다든지 이런 게 아니에요.
서서히 말려 죽이는 거예요. То есть, получается, значит, это наказание было не просто убил и все, это была такая, значит, пытка, когда медленно умирали на кресте распятые. 그러니까 이게 숨은 붙인 상태로 사실은 서서히 말려 죽이는 거예요. 그래서 창으로 옆구리를 찔른 거는 로마 군인이 좀 빨리 죽도록 도와준 거죠. 사실 그건 굉장히 고마운 일인 겁니다. 왜냐하면 이제 탈수해서 서서히 죽이는 방법이거든요. 근데 이거를 이제 더 이상 고통스럽게 오래 가지 마시고 빨리 죽으시라고 해서 창으로 찔른 겁니다, 사실은요. И вот раньше на кресте преступников оставляли полуживыми, чтобы солнце и другие птицы могли выклевывать им глаза, и они могли иссыхать на солнце живыми. Но вот когда один из стражников проколол Иисусу бок, это именно было такой шаг милосердия, чтобы быстрее испустить дух. 그때 당시에 유대인들이나 로마인들은 뭐라고 생각하냐면 십자가라는 걸 딱 떠올리면요 아주 불경스럽고 그리고 그야말로 이게 저주스러운 거예요. 가까이 하고 싶지 않은 그런 겁니다. На самом деле в то время, когда кто-то распинался на кресте, к тем людям не подходили, даже не подходили к тому месту, потому что это было позорной смертью. 그러니 그 십자가에 달려 죽은 예수를 그리스도로 믿기는 쉽지 않은 거예요, 사실. И вот в то время, когда говорили о том, видели, что Иисуса распяли как серьезного преступника на кресте, никто бы в то время не хотел верить в Него. 또 신명기 21장 23절에는 이런 말씀이 있거든요. И вот есть также в Писании сегодняшнем, 나무에 달린 자는 하나님께 저주받은 자라 이런 말이 있어요. есть о том, что, значит, распяты на деревянном кресте. 그러니까 유대인의 입장에서 보면요, 예수는 저주받은 사람인 거예요. И получается, для самих же иудеев и эллинов, они не принимали Божью силу и премудрость. 그러나 이 의미는 다른 의미가 있는 겁니다. Также есть немножко другой смысл. 인류가 받아야 할 저주를 가져간 사건이지 예수님 자신이 저주받은 사건은 아니거든요. То есть на самом деле вот это вот, значит, событие на кресте не было тем событием, которое как бы было великим событием, которого ждали все иудеи. 이제 성경을 사람의 상식의 수준으로 보니까 그렇게밖에 이해가 안 되는 거예요. И то есть, получается, люди того времени, они ждали совсем другого царя, совсем другого прихода и смерти, и спасения, но получили вот такое вот казнь на кресте. 사실 이 십자가는 성경에서 반복적으로 예언된 사건입니다. И получается, вот это событие распятия на кресте, оно вот повторялось постоянно в Библии. 피 흘림이 없이는 죄 사함이 없다 이 말이 창세기 때 출애굽기 때부터 계속 나온 말씀이에요. И в Библии также есть постоянно, что кровью искуплены. 그러니까 이 구속 인간의 저주와 재앙을 해결하려면 피 흘림이 반드시 필요하다는 것을 성경은 계속 말하고 있는 사람들은 못 알아들어요. И в Библии постоянно с самого начала было слово о крови, которая искупит всех. И вот люди того времени не понимали именно это послание. 사람들이 생각할 수 있는 최고의 방법은 뭐냐? 네가 착하게 살거나 뭔가 열심히 노력해서 해결해야 돼라는 쪽으로는 가장 쉽게 이해됐죠. И люди того времени, они думали так, что если я буду делать хорошие дела, помогать другим, вести благочестивую жизнь, только тогда я могу получить спасение. 그것이 유대인이 율법주의로 빠진 결과입니다. И поэтому иудеи того времени, они впали в законничество. 율법적으로 온전하게 살면, 성실하게 최선을 다해 살면 그것이 우리의 재앙과 저주를 해결하는 길이라고 생각했던 거죠. Они думали, что если они будут жить благочестивой жизнью, исполнять законы Библии, то тогда они смогут остановить все кризисы и все проблемы в их жизни. 이게 영적 무지입니다. И это говорится о их духовном незнании. 이거는 근본 문제를 이해하지 못한 데서 오는 문제예요. Это говорится о том, что они не знали, что такое первородный грех. 인간에게 다가오는 저주 재앙은 우리의 노력으로 해결할 수 있는 게 아니에요. И на самом деле то, что сделал Иисус, мы не можем сделать своими силами. 지금도 우리는 반드시 이거를 깨달아야 돼요. Сейчас мы должны обязательно понять одно. 우리에게 다가오는 이 모든 문제의 해결책은 내 노력으로 해결하려고 한다. 이건 그야말로 어떤 의미에서 고상한 인본주의입니다. Если мы решим, что все наши проблемы мы будем решать сами, то это будет большим страданием в моей жизни. 이런 사람은 절대 기도를 하지 않습니다. И вот такие люди, которые решают все решить сами, они не могут молиться. 이런 사람은 정말 하나님 앞에 내 인생을 맡기는 일을 못해요. И они не могут свою жизнь положить перед ногами Бога. 그래서 이 영적인 능력, 영적인 체험이 반드시 있어야 돼요. И поэтому они пропускают очень важный ход духовной битвы.
그래서 우리가요, 다른 게 아닙니다. 나의 노력을 일단은 멈출 수 있어야 돼요. Но для нас нужно быть наоборот. Свои силы мы должны остановить. 그러니까 열심히 살지 말란 말이 아닙니다. 열심히 살아야죠. 단지 이 재앙을 해결하는 방법을 내 노력으로 해결하려고 하지 말라는 거예요. Это не говорится о том, что мы должны жить безалаберной жизнью, но это говорится о том, что мы должны доверять Богу. 진짜로 기도 속으로 들어갈 수 있어야 될 줄 믿습니다. Мы должны входить внутрь Слова. 믿음의 사람들, 성경에 나오는 사람들을 보면요, 그 저주 재앙이 왔을 때, 특히 히스기야 왕도 마찬가지고요, 모세도 마찬가지입니다. 어떻게 했냐? 노력한 게 아니에요. 하나님께 기도했죠. И вот если мы посмотрим в Библию и на тех героев, которые были того времени, как Моисей и Иосиф, они все входили в Слово. 우리가 기도한다 그러면 이럴 겁니다. 세상 사람들은 저 미쳤구나. И они входили в Слово и в молитву, и вот сейчас люди, которые люди смотрели на них, они думали, что они сумасшедшие. 베스도가 바울한테 저 미친놈 이랬어요. 배우들이 이렇게 미쳐버렸네 이런 거예요. И значит, иудеи того времени говорили на Павла, что он сумасшедший. 왜냐하면 영적 세계를 이해 못하면 그렇게 보이는 거죠. Почему? Потому что те люди, они не знали духовной тайны, не видели духовный мир, поэтому им казалось это сумасшествием. 근데 신앙생활하면서 굉장히 합리적으로 하려는 사람들이 있어요. Но вот есть люди, которые постоянно приносят духовную жизнь. 굉장히 그걸 고상하게 한다고 생각하는 거지, 신앙생활. И вот они думают о том, что, значит, духовная жизнь и жизнь веры — это вот такая вот очень хорошая жизнь. 인생 문제 해결이 안 될 겁니다. И они просто, получается, не зная этой духовной тайны, не решают жизненных проблем. 그러니까 사람들한테 참 고상하다는 말은 들을지 몰라도 인생 문제는 해결이 안 된다니까요. Получается, они просто ведут какой-то, значит, внешний вид, значит, жизни веры, но на самом деле не получают ответов. 사람들한테 좋은 믿음 가졌다는 말을 들을지 몰라도 하나님에부터 오는 보좌의 능력 체험은 없을 겁니다. И вот такие люди, они ждут одобрения от других людей, но на самом деле нам нужно все отдать престолу Божьему. 이렇게 신앙생활하면요, 이건 시간 낭비예요. И вот это вот есть потеря, значит, времени. 그렇잖아요. 고상한데 문제 해결이 안 돼. 시간 낭비죠. Получается, люди, которые постоянно вроде бы усердно верят, ходят в церковь, но не получают ответов. 유대인들은 오랫동안 신앙생활했습니다. На самом деле, иудеи того времени, они очень долго ходили на богослужения. 율법 지키고 사람들을 돕고 고상했어요. 그러나 그들은 저주를 피하지 못했어요. Они следовали заветам Библии, они помогали другим, они вели благочестивую жизнь, но не понимали одну единственную тайну. 신앙생활을 고상하게 하지 마시고 남들이 볼 때 저 미쳤구나 할 정도로 복음 속으로 들어가셔야 됩니다. На самом деле нам тоже не нужно вести вот такую усердную жизнь веры, но нам нужно вести настоящую жизнь веры, когда люди, смотря на нас, говорили, он сошел с ума. 여러분, 육신적인 사람은 못 알아듣는 얘기예요. На самом деле сейчас, что я говорю, плотские люди не могут понять. 그러니까 가족인데도 이 영적 세계 모르면 핍박하는 거예요. И на самом деле даже ваши семьи, которые не понимают этого слова, могут преследовать вас. 쓸데없이 교회 다녀가면서 거기다 헌금하고 돈 갖다 바치고 이렇게밖에 안 보이는 거예요. Могут ваши близкие люди говорить, зачем ты ходишь в церковь, даешь деньги, они тебя обворовывают. 영적 세계를 이해한 사람은 다릅니다. Получается, люди, которые знают духовный мир, они другие. 여기서 그러잖아요. 십자가의 도가 하나님의 능력이다. Получается, что слово о кресте — это есть Божья сила. 여러분, 하나님의 능력 체험하고 싶잖아요. Хотите ли вы получить вот эту вот Божью силу? 이건 고상하게 해서 체험할 수 있는 게 아니에요. Это не говорится о том, что вы должны благочестиво вести жизнь веры. 제가 고상하다는 말은 좀 약간 비꼬는 말인데, 그러니까 이게 적당히 남들이 볼 때 그냥 상식적이고 이래 가지고는 안 돼요. И жизнь, когда вы ведете, значит, очень усердно, не зная духовной тайны, не получится решить проблемы. 바울이 오직 그리스도 외치니까 베스도가 미쳤구나 하는 것처럼 오직 그리스도 해야 됩니다. Вот как Павел, когда на него смотрели, говорили, что он сошел с ума, вот так вот нам нужно войти в тайну, что Иисус есть Христос. 그래서 나의 생각, 나의 경험, 나의 무슨 상식 일단 멈춰놓고 하나님 앞에 기도부터 시작돼야 돼요. И на самом деле нам нужно положить все перед, значит, ногами Господа, наши знания, наши мысли, нашу жизнь, и тогда мы будем получать ответы. 초대교회 성도들이 사도행전 1장 14절에 보니까 그들이 오로지 기도에 힘썼다 그러잖아요. Если мы посмотрим, значит, на первоапостольскую церковь того времени и на апостолов, которые там были, они пребывали в молитве.
아니 지금 당장 뭐 모였다간 죽을 수도 있는 상황에서 왜 그들은 오로지 기도에 힘썼을까요? И вот тогда, значит, для них было такое опасное время, когда их искали, чтобы убить, но они, несмотря на это, пребывали в молитве глубокой. 이 사람들을 아는 사람들이 보면 이랬을 거예요. 저것들 미쳤네 그랬을 거예요. И, скорее всего, люди, знавшие этих апостолов, они думали, что они сошли с ума. 아니 지금 모여가지고 지금 뭐 하는 거야? 뭐 지금 그렇게 위급한 상황에서 왜 모여서 기도만 하고 있어? 저러고 이랬을 겁니다. Скорее всего, они говорили и думали про них то, что вот такое время кризиса, когда их хотят убить, почему они не прячутся, а просто находятся в молитве. 근데 놀라운 일이 일어났어요. И тогда, когда они были в молитве, прошло такое очень удивительное событие. 예루살렘이 변하기 시작했어요. Тогда началось распад Иерусалима. 유다가 변하기 시작했어요. И тогда иудеи тоже начали меняться. 사마리아가 변했어요. И Самария тоже. 나중에는 로마 제국이 바뀌었어요. И тогда Рим тоже, он упал. 시간은 좀 걸렸지 몰라도요. 이들의 이 하나님의 능력이 세상을 바꿨어요. И получается, с течением времени Бог поменял полностью все. 이 십자가의 도는 어마어마한 능력이 있는 겁니다. Поэтому весть о кресте это есть огромная сила. 그래서 이것은 믿음의 결단을 할 수밖에 없어요. И поэтому наше дело это только вера. 십자가의 도가 아니고서는 어떤 인간도 어떤 세상도 구원할 길이 없습니다. И если мы не будем понимать и принимать весть о кресте, мы никак не сможем решить проблему, значит, искупления грехов. 로마서 3장 10절에잖아요. 모든 사람은 다 죄인이다. Вот в Иоанна написано, что все люди согрешили, они есть грешники. 의인은 없나니 하나도 없다. Они говорят, что нет ни одного святого. 23절에 보니까요. 하나도 하나님의 영광이 이룰 자가 없다. И в 23 стихе написано, что нет, все лишены славы Божией, и нет ни одного святого. 모든 인간은 창세기 3장에 사로잡혀 있습니다. Что все люди, они схвачены, как в главе Бытие 3 главы. 이 땅은 창세기 6장에게 완전 지배당해 있어요. Что они находятся в проблемах 6 главы. 이 세상을 끌고 가는 사상은 창세기 11장입니다. И что они впали в мирское, как в главе 12 Бытия. 여기에서 빠져나올 수 있는 사람은 아무도 없어요. И вот отсюда своими силами ни один человек не может выбраться. 대단한 영웅도 대단한 학자도 예외가 아닙니다. Какой бы ты ни был выдающийся ученый или выдающийся силами человеческими, ты не сможешь решить именно эти проблемы. 이거를 해결할 수 있는 딱 하나밖에 없어요. Потому что эти проблемы может решить только одно. 인간의 몸으로 오신 하나님 외에는 해결할 길이 없어요. Может решить только Бог, который пришел в теле человека. 그리고 그분이 그리스도임을 보여주시기 위해서 십자가에서 죽으신 겁니다. Это тот человек, который пришел и умер на кресте. 십자가의 도는요, 우리가 너희도 나처럼 십자가에서 죽어라 이 말이 아닙니다. И это не говорится о том, что ты теперь должен тоже пойти и умереть на кресте. 세상을 바꾸고 세상을 살리는 그 비밀을 우리에게 보여주신 거예요. Получается, это то, что Бог показал нам через крест о том, что тайна есть евангелизации и тайна спасения. 그래서 우리는 십자가의 비밀을 붙잡고 하나님 앞에 나가 기도하는 겁니다. И поэтому теперь от того, что Бог показал нам весть о кресте, мы должны молиться. 그래서 이 그리스도의 십자가의 도를 믿을 때 우리는 어떻게 되느냐? 하나님의 어마어마한 능력과 지혜 속에 들어가는 줄로 믿습니다. И я верю, что когда мы принимаем весть о Христе, верим и входим в молитву, мы получаем все. 23절에 보니까요. 십자가에 못 박힌 그리스도를 전하니 유대인들은 꺼리끼는 것이요 이방인들은 미련하다고 했다. 이렇게 나와요. И в 23 стихе сегодняшнего Писания говорится, мы проповедуем Христа распятого, для иудеев соблазн, а для эллинов безумие. 여러분, 복음에 대한 세상의 평가입니다. Получается, что крест это безумие для людей мирских. 여러분 잘 생각해 보세요. 세상은 이 영적 세계를 모르기 때문에 이렇게 평가하는 거예요. Скорее всего, люди мирские в этом мире, не зная этой тайны, будут думать, что это безумие. 왜 유대인은 꺼리꼈다고요? Почему иудеи начали, значит, отвергать это слово? 이게 신앙인들은요. 이게 복음 모르는 신앙에는 이게 불편한 거라 이거예요. Почему? Потому что тогда, того времени, вера была совсем другая. 같은 신앙인인데도요. 오직 복음 하잖아요. 그럼 불편하게 여겨요. 희한하게. Потому что вроде бы верили и ждали одного царя, но не соответствовал пришедший Иисус им мыслям. 여러분이 기독교인을 만났을 때요. 이것저것 좋은 세상적인 얘기하면 오 그러는데 나는 오직 예수야. 그러면요. 얘 이상해. 이럽니다. Вот, например, если бы в наше время тоже кто-то пришел из людей и сказал, я есть Иисус, и мы бы, наверное, тоже думали, что это очень странный человек. 바리새인들은요.
적선도 하고 뭐도 하고 율법도 지키고 뭐 이런다 그러면 오 믿음 좋아 그런데 우리는 오직 예수야 그러니까 이것도 이상하네 이랬던 거예요. И вот фарисеи того времени, иудеи, они, значит, соблюдали законы и жили по законам. И вот если бы человек пришел и сказал, я есть царь, и я есть тот, кто пришел спасти вас, скорее всего, они тоже подумали так же, что он безумец. 그 이방인들은 어땠습니까? Вот как бы подумали простые люди. 완전 불신자들은 뭐냐면 어휴 저 미련한 것들 이렇게 본 거죠. Простые люди бы, наверное, скорее всего, просто впали в неверие и сказали, что это тоже сумасшедшие. 지금도 저는 예외는 아니라고 생각해요. Они бы не принимали эту весть. 근데 사람들의 평가가 그렇게 중요합니까? И поэтому людская оценка не так важна. 여기 이렇게 나오잖아요. 18절에 그들은 멸망할 자들이라. И вот в 18 стихе написано, что для погибающих юродства есть слово о кресте. 그러니까 바울이 지금 이 고린도 교회에 뭘 말하고 싶은 거죠? И вот Павел, значит, что хотел сказать Коринфянской церкви? 완전 복음, 오직 복음이 아니면 안 돼 이 말이에요. Он хотел сказать, что только Евангелие, только это может разрешить проблему. 사람들의 시선, 사람들의 말에 흔들리지 마 이 말이에요. Он так сказал, что не нужно, значит, поддаваться конфликтам и словам других людей. 이것 때문에 사람들이 신앙생활이 자꾸 왔다 갔다 하는 거예요. И вот часто люди, значит, ориентируются на чужие слова, на какие-то свои конфликты и, получается, постоянно колеблятся. 여러분 죽고 사는 문제인데 뭐 말이 이렇게 중요합니까? 아닙니다. 오직 복음 하시길 주님 축원합니다. На самом деле в нашей жизни не важно, что говорят другие, но самое важно, как я держусь за завет только Иисуса Христа. 그래서 바울은 갈라디아 6장 14절에서 나는 오직 십자가의 그리스도만 자랑하겠다 이렇게 얘기한 거예요. И, значит, Павел так сказал в Римлянам 2:16, что пришел примирить с Богом в одном теле через крест. 십자가의 사건은 예수가 그리스도라는 가장 확실한 증거 중에 증거입니다. И вот эта вот весть о кресте, это есть такая точная информация о приходе Иисуса Христа. 그래서 자연사하거나 사고사하거나 그리고는 질병사하죠. 그거는 그리스도가 될 수 없어요. Вот это, получается, событие о кресте не было тем событием, которого ждали другие люди, которые постоянно... 오직 십자가에서 대속의 제물로 두신 예수님만 우리의 그리스도가 되시는 겁니다. И только Христос, который пришел, и его распяли на кресте, он умер и воскрес, он может разрешить наши проблемы. 그래서 로마서 10장 9절에서 바울은 이렇게 외쳤습니다. И в Римлянам 10:19 так говорится. 내가 만일 내 입으로 예수를 주로 시인하며 또 하나님께서 그를 죽으신 자 가운데서 살리신 것을 내 마음에 믿으면 구원을 얻으리라. Он говорит о том, что если вы будете верить в мое тело, в мою смерть, тогда вы спасетесь. 죽으시고 부활하신 그리스도를 믿을 때 우린 구원에 이르는 줄 믿습니다. И говорится о том, что если мы будем верить в распятого Иисуса и воскресшего Иисуса, тогда мы получим спасение. 여러분 구원이라고 하는 건요 단순히 죽은 이후의 미래의 사건만이 아닙니다. И, например, распятие о кресте это не есть, значит, то, что забытое о чем-то. 진짜 구원을 받으면 과거의 사건도 끝나는 거예요. Но, значит, распятие на кресте и прощение наших грехов и совершение спасения это то, что с нами навеки. 저는 제가요, 저 개인적인 이 고백을 좀 간증을 한다면 복음을 알고 나왔더니 과거에 대했던 상처 있잖아요. 과거에 있었던 그 뭔가 과거에 했던 거 뭔가 잊고 싶었던 이것들이 문제가 되지 않더라고요. И вот на самом деле, когда я не знал Евангелия, я все время возвращался в прошлое, где получал постоянные раны. 저는 과거 문제는 안 사라지는 줄 알았어요. И я думал тогда, что проблемы и раны прошлого никогда не исчезнут. 복음 때문에 오늘이 감사하고 미래가 기대되니까 과거는 기억도 안 나요. И получается, но на самом деле от того, что я, значит, был в настоящем и доверил все Христу, поэтому в будущем все проблемы прошлого, они ушли. 자꾸 만나서 얘기하는데 옛날 얘기하는 사람 있죠. Вот, например, часто мы встречаемся с людьми, которые постоянно о прошлом говорят. 가족끼리 만나가지고 옛날에 아팠던 거, 상처받은 거, 서운한 거 얘기하는 사람 있죠. 저는 복음을 제대로 알고 있나? 이런 생각이 들어요. И часто, когда я вижу таких людей, которые постоянно возвращаются в прошлое, говорят о прошлых ранах своих, кто им как принес, как им насолил, я думаю, что они не знают Евангелия. 그냥 과거가 별로 생각도 안 날 뿐만 아니라 누가 이렇게 얘기하면 그런 일이 있었나 할 정도지 그게 뭐 막 가슴이 답답하다든지
이런 경우는 하나도 없는 것 같아요. Вот на самом деле у меня как бы то, что я уже познал Евангелие, тогда у меня прошли вот эти вот все раны прошлого. 여러분 우리는 새로운 피조물이 된 겁니다. 다 지나간 겁니다. Получается, все, если мы верим и держимся за этот завет, все проходит. 지나간 거 옛날 일은 다 발판으로 끝나고 간 거예요. Все вот эти вот события в нашей жизни, плохие, хорошие, они проходят. 구원은 과거 문제 끝난 거고 현재 문제 끝난 거고 미래 문제 끝난 겁니다. И вот через крест мы получили, значит, разрешение проблем прошлого, будущего и настоящего. 그래서 진리를 알지니 진리가 너를 자유케 하리란 말이 맞아요. И поэтому на самом деле правильно говорится слово, что все совершилось через крест. 과거만 생각하면 가슴이 벌렁거리고 답답하다. 자유를 아직 못 누리는 거예요. И если люди говорят, что из-за прошлого в моем сердце неприятно, то эти люди, они не решили свою проблему через крест. 진짜 복음 속에서 참된 자유를 누리길 주의 이름으로 축원합니다. И я желаю, если есть такие люди, чтобы вы могли через слово о кресте совершить и разрешить эту проблему. 그러니까 이 복음이 아니고서는 이 땅을 바꿀 길이 아무것도 없어요, 사실은. Если мы не будем знать точно Евангелие о кресте, тогда мы не сможем решить проблемы. 그래서 이 복음은 전 세계에 증거돼야 합니다. И это слово о кресте есть то, в чем нуждается весь мир. 전 세계 모든 사람은 이 십자가의 도를 반드시 알아야 돼요. Весь мир, все люди в этом мире должны знать весть о кресте. 그래서 고린도전서 1장 21절로 23절에 보니까 나는 이 도를 아무리 뭐 미련하다 어쩌다 해도 난 이걸 전한다 이렇게 얘기하고 있는 겁니다. И вот в 1 Коринфянам 1:21-23 говорится о том, что этот мир, он должен познать весть о кресте. 그 23절에 그러잖아요. 십자가에 못 박힌 그리스도를 나는 전달한다 이게 얘기하잖아요. И говорится о том, что я буду проповедовать Иисуса Христа. 뭐 사람들이 뭐라고 하든 상관없습니다. 복음은 전달돼야 합니다. И то, что для немудрое Божие премудрее человека, вот так говорится в этом Писании. 꺼리끼든 미련하다고 하든 상관없어요. 그들을 살리는 것은 이거밖에 없어요. И говорится о том, что неважно, я буду проповедовать о кресте, чтобы знали все люди мира. 참 복음을 한 번도 들어보지 못했기 때문에 하는 생각들이에요. И вот люди, они, которые не знают весть о кресте, не могут даже мысли допустить. 전에 이제 러시아를 이제 지난번에도 갔었지만 이번에 갔을 때는 뭐 거기 그 시골이라 간 적이 없어요. 저는 이제 모스크바나 상트페테르부르크 갔었을 때는 거기 이제 그 박물관 같은 데를 잠깐 갈 기회가 있거든요. И вот, значит, у меня был такой вот план, не план, у меня, значит, было такое, значит, действие, когда я поехал в Россию, вот в Санкт-Петербург и Москву. 아니면 큰 거기에 있는 성당을 가보든가요. И вот там вот, значит, как бы немножко в такой, значит, местности деревни, там вот большой был храм. 거기 보면 이제 수천 년 된 그림 이런 것들이 꽉 차 있습니다. И в этом храме было очень много рисунков из Библии, вот нарисованных. 그걸 이렇게 보면서 공통적인 게 있어요. И вот посмотрев, и там был такой вот такая фреска, где вот было очень много страдания. 아, 이 땅에 한 번도 정확한 복음이 증거된 적이 없구나. 이걸 볼 수 있어요. И тогда ко мне пришли такие мысли, что на самом деле люди не до конца понимают Евангелие. 어떤 의미에서는요, 여신 사상이 이 세상을 덮었구나. Получается, что этот мир, он захвачен вот непонятными своими мыслями. 마리아 숭배는 사실 여신 사상에서 온 거거든요. И вот получается, от того, что они захвачены своими мыслями, они, значит, рисуют Марию. 그리스 로마 신화가 전부 다 여신 사상이 거기에 다 배경이 있는 거거든요. И получается, рисуют такие фрески и думают о том, как было тяжело Иисусу на распятии, рисуют страдания Христа. 예수는 전부 다 아기 예수로만 그려져 있어요. И также рисуют младенца Христа. 그러니까 진정한 구원자인 그리스도가 증거된 적이 없었구나 이렇게 된 거죠. И вот это вот мне навело меня на такие мысли, что они действительно не понимают всю суть пришествия Христа. 그러면 그 사람들이 복음을 거부하냐? 그렇지 않습니다. И не понимают настоящего Евангелия. 한 번도 들어본 적이 없기 때문에 복음을 정확히 전달하면 충격받아요. И вот таким людям, если я проповедовал о настоящем Евангелии, они получали шок. 우리가 여러분 현장에서 복음 전하면 사람들이 한 번도 복음을 정확한 복음을 못 들었기 때문에 우리를 처음에는 이상하다고 할 겁니다. И вот люди, которые слышат от нас слово Евангелия, они думают, что мы сумасшедшие, потому что они ни разу не задумывались и не знали благовестия. 사실 복음을 막은 건요, 교회가 막았어요. На самом деле, незнание Евангелия настоящего – это проблема и кризис всех церквей. 맨 선행이니 자선이니
이런 게 복음을 대신해 버렸으니까 진짜 복음을 들어볼 기회가 한 번도 없는 거예요. И вот все храмы и церкви этого мира, они сосредоточены совсем на плотском и другом, поэтому люди не имеют возможности услышать настоящее Евангелие. 여러분 우리가 이 복음을 전해서 현장의 저주 재앙을 끊어야 할 줄을 믿습니다. Но мы с вами должны, имея настоящее Евангелие, значит, блокировать все катастрофы этого мира. 우리가 복음 전하면요 루디아 같은 제자가 반드시 있습니다. И мы должны ставить таких учеников, как Лидия. 루디아가 뭐 복음을 정확히 들은 적이 있었네요. 근데 바울을 통해 들으니까 나를 주 믿는 자로 여기거든 내 집에 유하라. 이런 제자, 숨겨진 제자가 있다라는 거예요. Так как Лидия, она спрятала всех учеников Христа в своем доме и познав, значит, совершенное Евангелие, вот такие ученики должны вставать среди нас. 그래서 바울이 디모데후서 4장 2절에서 이런 얘기를 했잖아요. И, значит, Павел в Тимофея так сказал. 말씀을 전파할 때는 때를 어떤지 못 어떤지 항상 나는 힘쓴다 이런 얘기를 했어요. Во 2 Тимофея 4:2 он так сказал, что через Слово Божье, то есть всегда будет моя сила. 고린도후서 9장 16절에서는 또 이렇게 말씀했어요. И во 2 Коринфянам 9:16 так говорится, 복음을 전하지 않는다면 나에게 화가 임할 것이다. что если бы не знают Евангелие, то во мне праведный гнев возникает. 이 말은 또 오해하면 안 돼요. Нельзя, вот здесь вот нельзя, значит, немножко приобретать какие-то неправильные мысли. 복음 전하지 않으면 하나님이 뭐 징계한다 이런 뜻이 아닙니다 이게. То есть здесь не говорится о том, что вот если ты не знаешь правильное Евангелие, то я тебя накажу. 우리가 복음을 전해서 흑암을 막지 않으면 흑암이 우리를 공격할 것입니다. А говорится о том, что если мы не познаем и не передадим настоящее Евангелие, то силы тьмы, они нас атакуют. 여러분 가족들에게 복음을 전해서 그 사람의 상처를 치유하지 않으면 상처 속에 있는 가족 때문에 나는 고통당하게 될 겁니다. Если я по-настоящему не буду знать Евангелие, то семья и близкие люди, они будут своими словами ранить мое сердце, я буду падать в искушение. 여러분 영적 문제를 시달리는 사람을 치유하지 않으면 그 영적 문제 때문에 나도 고통당하게 돼 있어요. И если люди вокруг меня не будут знать о первородных грехе и духовных проблемах, то через их духовные проблемы меня будет атаковать силы тьмы. 그래서 복음을 전하는 건 나를 살리는 길입니다. Поэтому передача Евангелия и проповедование – это я спасаю в первую очередь себя. 복음을 전하는 건 가정을 살리는 길이에요. И, значит, проповедование Евангелия – это в первую очередь спасение моей семьи. 복음을 전하는 건 가문을 살리는 길이에요. И проповедование Евангелия – это в первую очередь спасение людей вокруг меня. 십자가의 도를 전하는 것은 시대와 후대와 미래를 살리는 길입니다. И весть о кресте – это есть весть о том, как спасти будущее, настоящее и прошлое. 그래서 우리가 이 복음을 통해서 흑암의 진원지를 바꿔버려야 돼요. И поэтому мы должны все отдать ради вести о кресте. 그 선교라고 하는 것은 사단의 진원지를 바꾸는 겁니다. И вот, значит, дьявол, он делает так. 자, 그래서 오늘 말씀을 이제 결론을 내립니다. Немножко подведу итоги. 우리가 작은 결단을 시작합시다 한번. И вот когда мы начинаем, мы должны немножечко сделать для себя, значит, заключение. 나는 오늘부터 내 평생에 십자가의 도만 증거할 것이다. Я должен сделать такое заключение, что я всегда с сегодняшнего дня буду смотреть только на весть о кресте. 아무리 힘들어도 나는 인본주의 쓰지 않겠다. Как бы мне не было тяжело и трудно, я буду взирать на крест. 하나님 앞에 서겠다라는 결단해야 돼요. Как бы мне не было трудно, я буду, значит, пребывать перед Богом. 우리가 자꾸 이게 그 영적인 세계를 못 보면 자꾸 계산을 하게 돼 있어요. И вот чаще всего, когда мы не знаем Евангелия, мы такие расчетливыми становимся. 진짜 하나님의 능력을 믿으면 계산을 하지 않게 돼 있습니다. Но если мы по-настоящему поверим в Бога, по-настоящему доверим Богу, тогда нам не придется рассчитывать что-то, пересчитывать. 내가 혼자 아까 아침에 좀 생각해봤는데 내가 언제 가장 계산이 없었을까 이런 생각해봤어요. И сегодня утром я, значит, решил подумать, когда же были такие дни, когда я вообще не рассчитывал ничего. 처음 복음 듣고 충격받았을 때. И вот на самом деле я получил шок. 그때는 이런 생각도 했어요. 이 복음 하나면 사막 한가운데 있어도 나는 문제가 안 된다. Я получил шок, потому что только через Евангелие, только когда я проповедую, тогда только я не имею никаких расчетов своих личных. 뭐 그런 일은 없겠지만 집사람이 나를 버려도 난 상관없다. И вот тогда я думал, даже если моя жена бросит, мне все равно.
아무 성도들이 뭐 그런 일 없겠지만 안 계셔도 난 상관없다. И если ни одного не останется верующего в моей церкви, мне будет все равно. 내가 길바닥에 혼자 있어도 난 문제되지 않는다. И если даже меня оставят на улице, мне будет все равно. 그때가 가장 계산이 안 됐던 때 같아요. Вот когда бы не было вот этого расчета моего личного. 하나님만 나와 함께 한다면. Только тогда, когда я по-настоящему вместе с Богом. 그 루터의 전기에 이런 말이 있더라고요. И вот Мартин Лютер сказал такие вещи. 루터의 고백인데 하나님이 나와 함께 하기 때문에 Он сказал, что от того, что Бог вместе со мной, 내가 불 가운데 갈지라도 내가 물 가운데 갈지라도 난 상관치 않겠다. даже если я буду в воде или в огне, мне не будет никакой разницы. 저 보름스란 도시가 있어서요. 그 보름스란 도시가 이제 종교 그 심판하던 데인데 그 보름스의 그 도시에는 모든 기와장 많은 기와가 얼마나 많았겠어요. 이 지붕에 기와장 많은 사단이 나를 공격할지라도 나는 가리라 이렇게. И вот там есть город один, Пурум называется, там сосредоточение, значит, всех храмов и религий. И вот он сказал такие слова, что даже если меня туда пошлют, чтобы убить, мне будет все равно. 그러면서 루터가 하는 거야. 내가 죽어도 나는 천국에 가는 것이다. Почему? Потому что Лютер сказал, даже если меня убьют, я попаду на небеса. 그게 이제 계산이 없는 사람의 고백이죠. Вот это вот, значит, исповедание того человека, который не имеет личных расчетов. 그런 사람이 가장 무섭잖아요. И это самый человек, которого нужно остерегаться. 나 죽는 게 소원이야. 이런 사람을 누가 이기겠어요? То есть остерегаться другим людям такого человека. Почему? Потому что если человек не боится смерти, то его невозможно победить. 그래서 그가 중세 시대를 바꾼 거예요. И вот тогда с такими мыслями, с таким сердцем мы сможем поменять 오늘 우리 эпоху. 결단합시다. Поэтому давайте сделаем сегодня 난 такое 오직 решение, 십자가의 도만 증거하리라. что я только буду держаться за весть о Христе. 그래서 정말 성경적 전도 운동하는 우리 교회를 세우는 모델적 교회를 세우는 모델이 되겠다고 생각을 해야 되겠습니다. И что через весть Христа я буду ставить церковь, которая будет моделью всем церквям. 오늘 십자가의 도가 우리 모두에게 최고의 하나님의 능력을 체험하는 귀한 날이 되기를 주님의 이름으로 축원합니다. И я благословляю вас, чтобы с сегодняшнего дня вы могли совершать молитву 24 часа и становиться истинными учениками. 하나님 감사합니다. Господь, спасибо. 오늘 또 주신 말씀으로 인하여 우리 인생의 가장 강력한 영적 힘을 가지고 세상을 능히 정복하게 하여 주옵소서. Господь, спасибо, что через сегодняшнее слово, что через весь Христа Ты дам такую великую силу побеждать этот мир. 사람들의 시선과 사람들의 생각에 매이지 않게 하시고 오직 하나님을 바라보며 코람데오의 믿음으로 가게 하여 주옵소서. И спасибо, что я верю, что Ты дал нам такую веру, чтобы мы могли даже перед лицом смерти и перед другими людьми не колебаться, но иметь веру в Тебя. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя 아멘. Иисуса Христа молился.